Так, изобразим камин. Размеры произвольные, допустим, 150, 150. Ладно, пускай будет 150 на 150. Какой-то вымышленный. Так. Я сразу скажу, что это может быть не там самый правильный вариант, но я бы делал так. Я просто делал сейчас очаг сам. Ну, такой вот есть камин. Так, теперь подготовим текстурку. Есть у меня пламя, оно не очень хорошего разрешения и качества, но я думаю, что для демонстрации, в принципе, этого будет достаточно. Обрежу вот так вот изображение. Есть. Так, следующее. Идем в каналы. Вот здесь в Photoshop в Channels. У нас есть Red. Red Channel, Green, Blue. Синего практически нету. Зеленого очень мало, но есть очень много красного. Вот в этом канале красном мы выделяем все вместе рамкой. Ctrl-C, создаем новый документ, Ctrl-N, Create, Ctrl-V, вставляем. И это будет наша маска. Делаем Save As. Допустим, как JPEG тоже. Назову ее Fire Opacity. Готово. Теперь нам надо сделать пламя. Можно это сделать простым методом. Допустим, у нас есть некий plane. Делаем так. Ну, побольше. Так, вот так. Все. И теперь создадим материал. Берем Corona Light материал, потому что это у нас пламя, свет. Естественно, дровишек надо накидать, дрова должна быть геометрией. Иногда, может быть, этого и не нужно, потому что за стеклом, например, пламя горит, и оно как бы не сильно видно. Так, закинем Corona Bitmap. Corona Bitmap. Это у нас будет на текстуру. В загрузках. Вот это. И назначаем этот материал на это пламя. Посмотрим, как оно отображается у нас в вьюпорте. Light материал, он часто не отображается, в принципе, в вьюпорте, поэтому, чтобы посмотреть, корректно ли лег мэппинг и так далее, лучше создать еще просто короновский материал, туда тоже на diffuse кинуть эту же текстуру и временно этот материал назначить на этот объект. Вот, ну, в принципе, нормально. Так, готовим материал. Далее добавляем еще одну текстуру. Corona Bitmap. И берем Opacity, карту, которую мы сочинили с вами в Photoshop. И кидаем сюда вот на Opacity. Так, далее по настройкам давайте посмотрим. Emit Light. Мы снимаем галочку. Нам этот материал, он не должен светить. Нам лучше окружающие объекты подсветить уже фейковым светильником. Это будет гораздо быстрее, правильнее, и не будет никаких, не знаю, проблем, там, искажений и так далее, прочее. На самом деле, по-хорошему, если камины посмотреть, фотографии, давайте посмотрим, допустим, комната с камином. Референс посмотрим какой-то.
камин светит, прям светит, именно тогда, когда уже прям совсем темно. И таких условий мы редко вообще в интерьере, интерьерной фотографии делается. Но вот даже, ну, вот здесь вот, да, тут какое-то освещение. Здесь, кстати, Photoshop вообще полно. Но если взять обычные дневные, вот, камин горит, но от него только вот рефлексы идут. Он сам ничего не освещает вокруг, потому что интенсивность свечения, горения в камине, оно не очень высокое. Вот, давайте еще референс посмотрим. Вот, камин горит, но здесь вокруг ничего не светится. Он не освещает. Особенно дневное вот, освещение по интенсивности, но гораздо сильнее перебивает этот камин. Поэтому нам достаточно просто самосвечение, самосвечение этого материала, и, в принципе, достаточно. Краями можно добавить фейковый светильник, который будет вокруг там чуть-чуть что-то подсвечивать. Вот. Поэтому opacity мы вставили, Ambient Light мы отключаем, он не светится. И давайте тут посмотрим, что у нас еще под настройкам, в принципе, есть. Visible Directly оставляем, Visible Reflection, Refraction оставляем, Visible to Alpha Channel. Тоже на всякий случай Generate Caustics, каустику не надо. Ну, мы, в общем-то, считать ее не будем. Visible Masking Element окей. Так, ничего ли я не забыл? В принципе, ничего. Все. Теперь это пламя можно, чтобы оно не смотрелось искусственно, как у Папы Карла очаг нарисованный. Так, сейчас я включу. Можно и еще немножко усложнить все это дело, поэтому мы можем на эту плоскость кинуть noise. А вот Павел подсказывает, может черный цвет поставить Kernel Light материал, тогда будет видно текстуру. Да, спасибо, я что-то про это как-то и забыл. Вот здесь вот. Тогда текстура будет светить. Все назначили, все нормально. Добавляем плейну теперь noise модификатор. Тут очень много, на самом деле, полет для творчества, и можно сделать там, нарезать несколько текстур вот этих вот языков пламени. Давайте, кстати, чуть-чуть усложним все это дело. Сконвертирую в поле и сделаю, допустим, разделю на несколько частей детачем. Детач раз. Пускай будет вот эта часть тоже. Детач 2. Окей. Пивоты настрою. Вот так. Так, ну, чтобы интереснее как-то все смотрелось. Вот, и каждому из них назначаем модификатор Noise. Тынь. Пускай будет там сантиметров по 10 пока. Scale мы уменьшим, и этот модификатор раскидаем на все остальное. Вот, а теперь можем сделать следующее, то есть... Допустим, вот это пламя, чтобы больше был эффект трехмерности, мы эти плоскости немножко поразворачиваем и можем даже покопировать. Так, сюда. Сюда. Вот. И чтобы огонь смотрелся со всех сторон нормально, а не просто как картинка, можно еще вот эти все плоскости, ну, сделать их пару копий и, допустим, поразворачивать как-то. Можно там отзеркалить. Вот, так. Сильно не стоит увлекаться, потому что будет копирование видно. Все, тут у нас под ними дрова, естественно, под этим пламенем должны быть. Давайте посмотрим теперь, как это все выглядит в интерактиве. Вот у нас огонек загорелся. Можно его теперь, не знаю, там в группу собрать, либо в attach. Тут уже проще всего в attach, наверное.
Так, а чтобы, вот, покрутим, тут может быть вот какие-то плоскости, допустим, их ну, слишком сильно палится, поэтому можно вот чуть-чуть подвинуть вот так. Ну, в принципе, практически с любого ракурса выглядит больше похоже на огонь. А внутри камин может освещаться, конечно, еще там чуть-чуть какая-то такая легкая подсветка быть. Сейчас я этому камину сделаю серый материал. Корона МТЛ. Так, назначаем. И легкую подсветку можно сделать, взять короновский лайт. Так, делаем его. Visible Direct, снимаем. Reflection, Refraction, Caustic, Occlude, Other Light. Все снимаем, чтобы его нигде не было видно. Дальше, вот это вот плоскости пламени, я их, наверное, все-таки в Attach соберу, чтобы было удобнее. Attach. Назову его Fire, например. Огонь. Так, из этого светильника я исключу на всякий случай объект, хотя, по идее, Corona Light материал, он не работает, ну, как бы он не пересекается по освещению с короновскими светильниками. Ну, на всякий случай, для перестраховки я просто добавлю еще и объект огня. Дальше по цвету. Пламя, оно очень теплое, поэтому выставляем значение в кельвинах, например, около 2500 кельвинов. Пускай будет 2000. Вот, и вот у нас уже имеется оранжевый свет внутри камина. Это фейк, но это гораздо быстрее будет для производительности, чем если бы мы ставили честный свет у пламени. Вот здесь вот в опциях вот был бы Emit Light. Можем, конечно, для сравнения сделать. Я вот поставлю галочку Emit Light. Но у нас тут появляются вот такие паразитные черные пятна. Вот, поэтому тут еще надо будет поставить галочку Emit Both Sides, то есть чтобы он светил на двух сторонах. Вот, тогда от пламени, конечно, красивее свет получается. Вот здесь вот различные такие рефлексы. Я не знаю, тут видно, вам заметно, не видно. Давайте яркость я подкручу, поставлю там интенсивность, допустим, 2. Вот, да, оно более так красиво смотрится, но я считаю, что проще фейкануть и гораздо быстрее посчитать, если у нас скинут будет Emit Light, будет Corona Light светить внутри. Вот. Ну, в принципе, все. Я думаю, что как бы тут по камину вопрос исчерпан. Единственное, что дрова должны быть геометрией, вот, которые горят. Вот. Эко-камин делается точно так же, только без дров.